Ну вот. Начали мы в 12. Не, даже в час. Час десь почали. Делали там, может быть, максимум перерыв на час-полтора. Який? Час, Ну, півчаса. пока деревья, там перекусили, чай, кофе, такое. Час 6 без 10. Півдня. Это у нас ушло хороших 4 часа, да? Да, Самой работы. Чистих роботи. 4,5 даже, можно сказать. Безперервної, не присідає. Серега вообще еле живой. Бедняга. Да, нормально. Все, осталось чуть-чуть вынести и убрать. Ну теж ще тут час добрий. Да нет, сейчас по-быренькому. Главное мусора тут вынести и все. Уже через окно подавали, как мы только этот кирпич. И вон он от козла слева. А, вот это все мешки с мусором. Я не знаю, сколько там мешков. Ну, понятно, что тут по полмешка, потому что они неподъемные. Еще 3 ведра с керамзитом. Ой, 3 мешка с керамзитом полных вообще под завязку. Короче, у нас тут уже, я не знаю, хлама. Можно еще что-то построить. Сарайчик. Или баньку. Да хватит, Сережа, махать. Я это пылесосом соберу пыль. Потом. Давай вот этот мусор собирай. Ты же сейчас обметаешь, он опять вверх летит. Давай вот это тяжелый соберем, а я потом уже начну убирать. Какие работы. Аж легче дышать стало без этого камина. Так говорилося зразу. Этот кирпич вообще пропитался вот этим вот гарью Ось це какой-то. воно все. Фу. Чем он пропитался? Ну, Угарним газом, ось йди покажи. Фу. Там горить грубко, оце все потріскано, це все утечка газу. Вон сажа, оце потріскано, все сюди йшло і через керамзит піднімався весь чистий газ. Сажа залишалася в керамзиті, а чистий газ піднімався, душив тут. Но он еще через дым, через сам камин выходил. Помнишь, что тут было? Скрізь ходило воно. Вот это все надо будет штукатурить. А, еще ж потом будем эту всю грубку разбирать. Ну, тут уже точно надо людей будет нанимать. Мы уже не осилим этот объем. Что нет? Ну як це не осили? Ну так представь, это в 2 раза больше, наверное, чем мы сделали. Да. Нет. Серега, ты такой черный. А? Серега такой черный сидит. Мы как с чернобыльской зоны вдвоем в этих намордниках. Так, ладно, убираем дальше.